Ну а теперь начинаем детальный разбор пьесы Ипекова. Игра начинается с 4-й струны большим пальцем. Вот этот прием игры перебора большим пальцем и указательным, его нужно потренировать вот таким образом. И с этого начинается пьеса Ипекова. Здесь сначала играется 2 такта, получается, ну или на 4. Раз, и 2, и 3, и 4, и раз. И дальше идет следующее небольшое предложение. Вот еще раз. Раз, и 2, и 3, и 4, и. Вот, это начало. Теперь идем дальше. Дальше играется 4-я, 5-я, 6-я струна. Так, итак, 4-я, 5-я, 6-я, 5-я, 4-я, перескакиваем на 6-ю и нажимаем 5-ю. И указательным играем 4-ю струну. Еще раз. Нажимаем 5-ю. Ну а теперь играем вместе с самого начала этот небольшой кусок. Вот. Поехали дальше. Дальше играется 6-я струна. Нажимается вот этот кусок. Так, ну давайте теперь смотрим подробно. 6-я струна нажата большим пальцем левой руки. Отжимаем, то есть отпускаем. И нажимаем теперь 5-ю струну на тон выше. Указательным играем опять 4-ю струну. И получается так вот. Дальше. Ритмический рисунок точно такой же, как у предыдущего небольшого куска, но играется так, 5-я, 1-я, 4-я струна. И указательным опять играем 4-ю. Еще раз. 5-я, 1-я, указательным и большим пальцем 4-я. И указательным опять 4-я. И получается следующее. Ну и теперь соединяем все вместе. Так, я прошу прощения, здесь поправлюсь. 5-я. 1-я играется вот этим пальцем, удобнее будет. И вот так вот. Ну и вот завершение первого такого удлиненного предложения завершается на 4-й струне. Перебором большого и указательного пальцев. Вот полностью первое предложение будет так. Извиняюсь. Ну а теперь разучиваем второе цельное предложение. Второе предложение начинается с 4-й струны. Играется большим пальцем. Еще раз. Большим пальцем 4-я,
пятая, указательным за четвертую. Потом средним первая играется, нажимается пятая струна. И указательным опять играется четвертая. Еще раз. Дальше играется пятая струна. И вот получается следующее. Пятая струна, первая средним, и потом играется уже шестая. Еще раз. И вот второе предложение звучит полностью таким образом. Раз, и, два, и, три, и, четыре, и. Еще раз повторяю. Это второе предложение. Ну и вот теперь играем с самого начала до тех кусков, которые мы сейчас изучили или посмотрели, скажем так. Я тут немножко чуть-чуть запнулся, но в общем структура игры такая. Ну вот теперь мы изучаем последний завершающий кусок общей пьесы. Игра начинается с третьей струны, большим пальцем. С третьей переходим на четвертую. Указательным пальцем играем первую. Потом нажимаем легато. И потом опять его отпускаем. Это все играется легато. Еще раз. Должно получиться так. Вот. Легато на первой струне играется вот. Нажимается на полтона и отпускается. Еще раз. Так. Ну вот, этот кусок небольшой. С третьей струны. Третья, четвертая, первая, нажимается, отпускается. Переходим на четвертую. И опять перебором большим и указательным пальцем играем. Еще раз. Так, смотрим еще раз внимательно. Третья, четвертая, первая, нажимается, отпускается. И перебором играем большим и указательным пальцами. Ну, повторим еще раз. Теперь следующий кусок играем уже с шестой струны. Изучаем этот кусок. Получается, что играем большим пальцем шестую струну 2 раза,
Нажимаем пятую струну на тон, отпускаем ее, еще раз нажимаем и указательным пальцем играем четвертую струну. Еще раз. 2 раза шестую, нажимаем пятую, отпускаем пятую, опять нажимаем и играем указательным пальцем четвертую струну. Еще раз. Еще раз. Так. Так, ну и теперь следующий небольшой отрезок. Играется пятая, первая и четвертая струны. Еще раз большим пальцем пятую, открытую, средним пальцем первую и опять большим пальцем четвертую. Тут идет перебор. Еще раз. Большим пятая, так, средним первая и четвертая струна. Ну и завершается игра опять вот этим уже знакомым предложением. То есть играется третья, четвертая, первая, нажимается, отпускается и вот. Теперь, играя полностью пьесу, играй медленно.